Всем добрый день, вы на канале Надежда Жизнь на юге. Сегодня у нас что? Четверг, по-моему, 10. Муж приехал подстригаться. У нас сегодня дождь такой идет вообще. Так было тепло вчера. Вообще прям замечательно было. А сегодня вот дождь такой прям хороший идет дождик. Ну, дождь тоже нужен, потому что летом, считай, дождей не было. Кубань вообще прямо пустая. Мало воды. Вот. Дождь, конечно, нужен. Ну, и знаете, как бы утром вообще, наверное, где-то 7:30 вообще было тепло, а сейчас такой прям свеженько стало. Дождь пошел, завтра вообще упадет температура 14. Ну, на сегодня не знаю, что будем делать, какие будут планы. Сейчас муж подстрижется. У нас сегодня годовщина с ним. Вот, топазовая свадьба, это 21 год. Смеется, говорит: 21 год ты меня терпишь. Я говорю: да. Вот. Думали, может, там шашлычок пожарим, на природу куда-то съездим. Но еще вчера посмотрела дождь, что с утра пойдет, даже ночью должен был пойти. Мужу говорю: ну, короче, даже дождь будет, под навесом не хочется шашлык жарить. Ну и говорю: давай не будем заморачиваться, что тем более никуда хотели куда-то съездить, ну, не получается, короче, там. Обещали к нам приехать там одни по делам. Не в гости, а по делам. Ну, и в первой половине дня вот это мы прождали, просидели. Вот. И так и не приехали до сих пор. И я с утра позвоню, и до сих пор звонит. Мужу говорю: поехали свои дела делать, съездим. Подстрижешься, а то, может, завтра на работу, у него машина в ремонте стоит. Заехали сейчас, посмотрели, делают нормально все. Может, сегодня даже и доделают, потому что ему это надо, ну, яму занимает, там на СТО делают рабочую машину. Поэтому, может, завтра и на работу подстригешься, говорю, и все. И не знаю, чем сегодня будем заниматься. Если честно, в такую погоду ничего не хочется. Кушать вчера вечером кое-что сготовила, утром позавтракали, кофе выпили, и все. Ну, не знаю, вчера, не знаю, может, там что-то пропылесошу. Рука болит, не могу путем ничего делать у меня. Короче, была проблема. Я и у травматолога была в платную, хирурга. Недели 2, наверное, рука только отошла, теперь палец. Короче, у нас повадился кот, прыгает все время, окно открытое, он прыгает. Или чей-то, или бездомный. Ну, такой, прыгает на окно, и все. У нас сидит, эти коты, шотландцы более спокойные, кот и кошка, как-то не реагируют. А вот этот приютили, что рыжий. Тут очень такой прямо агрессивный, чтобы он не подходил. И они через окно вот это бьются, через сетку. И вот он иногда такой у него, он аж мечется с кухни сюда на окно. Очень агрессивный. Ну и видно, может, я так попала, может, он в этом. Ну, короче, я по сетке так рукой стучала. А он как раз с ним дрался. Я постучу так, и он убегает. Как бы все было всегда. А это постучала, а он в ярости разворачивается. Он у нас здоровый, килограмм 5, наверное, весит. И как схватил меня за руку, так зубами, челюстями, как повис, цепился. А потом, видно, понял, что это я. Вот так отпрыгнул. Встал так в угол. Но руку очень сильно прокусил. Рука день болит, 2 болит. На второй или на третий день. Или на второй, или на третий, я уже не помню. Короче, мы поехали в платную Екатерининскую, приехали, потому что в такую поликлинику не дождешься, талонов наперед на месяц нету. И мы приехали, заплатили за прием 2000, посмотрел хирург и сказал, ну, направление, нужно ложиться в отделение. Очень опасные вообще укусы именно кисти. Не имеет значения, кот укусил, кто-то. Это очень самое опасное место. Здесь все окончания, нервные, сухожилия очень близко. И он мне прокусил вену и перебил сухожилие. Вот, рука опухшая была. Ну, я, правда, сразу антибиотики сама дома пила. Мазь очень хорошую, противовоспалительную мазала.
прикладывала, завязывала. И он сказал, все правильно делаешь. Выписал еще просто одно лекарство и для желудка либо амес, либо бифидум бактерин пить, чтобы раз антибиотики. Но я это и сама взяла, я знала. Вот, чтобы пить и мазать вот этот 3 раза в день таблетки пить, перевязку каждый день делать. Ну и сказал, нужно ложиться, там будет капать. Все, я отказалась, сказала, я ложиться не буду. Что, говорю, они мне там будут делать? Ну, то же самое, ну, капельницу, антибиотики будут капать. Я, говорю, буду пить антибиотики. Ну, согласился, говорит, через 2 дня опять ко мне приедешь, посмотрим, что там, чтобы ни воспаления никаких дальше не было. Ну, дней 5, наверное, или неделю даже была опухоль, не уходила. Сошла опухоль где-то только дней через 7, начала спадать. Вот, ну и как бы потихоньку начала потом разрабатывать, ну до конца еще не очень сгибается, еще там что-то тяжелое взять больновато, ну нормально, короче, затягивается. Так что вот так, будьте осторожны. А, еще укол мне сделали против столбняка, в эту же руку сделала, еще и укол болит. Вот, ну, у меня, правда, кошки дома сидят, на улицу не ходят, постоянно у них лекарства они пьют, там, допустим, от паразитов, хотя нету ни блох, ни паразитов, но для профилактики даю. И они у нас, у них паспорт ведь в клинике, они все у нас привитые, прививки все вовремя делаем, поэтому никакой опасности нет. Но в связи с тем, что у них в слюне все равно вот эти бактерии, все это как бы опасно. Ну, тут все хорошо, все нормально. Ну, позавчера я умудрилась опять эту руку повредить. Я просто давала кошке лекарства, коту дала нормально, другому дала. А кошка у нас шотландка, она очень такая агрессивная, бешеная, чтобы ей затолкать таблетку, это ужас. Я обычно ее пеленаю и зажимаю вот так сверху ей, раскрываю рот, ну так с боков, зажимаю, и она получается вот так зажата у нее, и она, ну, чтобы открыла, и она не кусается тогда, потому что у нее она сама себя укусит, и ей быстро таблетку просовывает туда дальше, и все. Но это же умная, взяла вот так и сбоку, ну и что вы думаете, она мне так палец прокусила, мне так круг стало, в общем, палец отек опять. Опять у меня вот такая проблема. Муж смеется, внучке звоню, пишу, говорю, меня опять кошки покусали. Она смеется, говорит, бабики, а что, говорит, съесть решили? Говорю, да не, это я уже сама виновата, я ей неправильно просто дала лекарство. Она очень агрессивный, а кот шотландец, я вообще его прям обнимаю, рот ему открываю, раз, и он глотает. А и черный, это рыжий, хотя рыжий очень у нас диковатый какой-то все равно кот. Ну, не диковатый, знаете, какой-то, или детство у него страшное было, он уже 2 года у нас, а он все равно каждого шороха шарахается, боится. Хотя с котами очень агрессивный, с чужими. Ну, вот так вот. Короче, у меня рука это вообще, ну, как бы пострадала. Говорю, ну, ноябрь не мой месяц. Там в конце октября это было, это ноябрь. Так что вот так. Ну, погода, конечно, осень, уже не хочется холода. У нас так все время тепло стоит. У меня еще до сих пор земляники столько, лучок такой хороший, цветы цветут. Ну, красота, конечно. У нас как-то одно время, наверное, знаете, лет 15 назад тоже такая погода была шикарная. Мы до декабря ходили, ну, не то, что прям вообще мы могли ходить. Ну, выходили днем там во дворе, в футболке ходили, куда-то поедешь, утром прохладно, конечно, куртку, а с обеда уже и в футболке ходили. Поэтому, ну, в этом году тоже, как бы обычно у нас в прошлом году в сентябре дожди шли, холодно было. В октябре тепло было, в ноябре уже вообще холодина была. А в этом году у нас тепло. Так что, ну, оставайтесь со мной. Что-то будет интересное, я вам обязательно покажу. Я вот думаю, может ее укрыть, как начнет сейчас попрохладнее быть. Видите, как земля и заливала, уже сколько и дожди шли, как полопалась летом, как она, бедная, здесь растет, и вообще не смотрите, какие. Вот, в 2 пальца. Так вот земля лопается, нехорошая земля такая. Ну и здесь, а здесь клубника у меня. Ну я не думаю, что она успеет выспеть. Сейчас туда-сюда уже будет прохладно. Смотрите, сколько ягод тоже.
Это ремонтантная, тоже забыла, как называется. Надо в тетрадке посмотреть. Несколько кустов. Вот. И она ягодок сколько дала, видите? Тоже. Ну и клубникой собрала сейчас тарелочку. Вот, клубнички. Клубничка хорошо. Земляничка, вернее. Смотрите, какая. Ну, мелкая еще, но она же в этом году только с семян я ее посадил. Но смотрите, усыпанная. Вот такая земляничка. Все кустики такие у меня здесь. Это 2 слабеньких, лучок. Хорошо, там у меня тоже клубника. А здесь земляника. Тоже вот эти грядки земляникой. Буду. Земляника будет у меня. Очень хорошо. Это вот Салимахер и Раяна. Разведу ее, пускай. Очень душистая, пахучая, вкусная. Будет земляничка. У нас сегодня 5 ноября. Смотрите, сколько у меня петунии. И вот я не знаю, если ее даже рассадить и посадить дома, будет она расти или нет. Но очень жалко. Семена просто для пробы взяла, обсыпала и высыпала их сюда кашпой. Вот посмотрите, что выросло. И теперь как жалко. Была бы, конечно, теплица. Я бы пересадила в теплицу, но теплицы нет. Вот так. Вот так цветы уже у меня готовятся, уходят под зиму. Розочка тоже уже отцветает. Но все равно еще набирает, смотрите, бутонов сколько. Ну, пока еще теплые денечки будет стоять, я думаю, она еще подцветет у нас нормально. Ну, это у меня небольшой кустик дубочков. Я уже обрезала его, букет собрала. Ну и здесь ромашечка. Тоже букет срезала. Цветет так красиво. Ноябрь она цветет. Дочка спрашивает: у тебя что, еще цветы цветут? Говорю, да, еще цветут. Вот. Ну, а это вот они так готовятся. Все лилии, рудбеки. Все готовится. Турецкая гвоздика. Вот. Тоже маленький кустик остался. Все готовится к зиме. Уходит. Ромашка тоже к зиме набирает силу. Я ее обрезала. И она вот так набирает. Бутоны, конечно, еще есть. Это мои хвойнички, которые стояли, спрятались летом под этим бархатцами. Ну, вот один хвойничек что-то не очень. Видите, как-то он, ну, я его пролью, я думаю, отойдет. Это туя. Вот, хоть видно, жара как-то ей не очень. Ну ничего, так, а этот можжевельник, видите, хороший какой. Тоже пролью их, вот возьму для хвойных и попролью можжевельничек. Прям пошел вот с таких маленьких, вот с таких веточек. Вот он у меня, вот такую веточку я отщипывала. И вот 2 года выросли вот такой. Но здесь кое-что еще убрала. Еще дочищу. Это все вот это вот уйдет под зиму. Вот так вот будет. Елку тоже кое-где обчистила, еще нет. На низу там. Ну вот, тоже такая жару сильно плохо перенесла. На низу кое-где есть у нее прям сухо. Чап, ты чё? А здесь вот так туечка такая. Тоже ей досталась. Летом хоть я ее заливала, но пекло такое. Надо будет земли здесь, наверное, подсыпать хорошей. И тоже ее удобрить. Надо вот еще один табак надо цветет. Жалко его. Хочу тоже обрезать. И буду сегодня, может, клумбу переделывать. Вот это все прокапывать, траншейку делать. Водичка так плещется. Так
очень хорошо. И вода, между прочим, не холодная. Ну, так прохладненькая, но не холодная. Красота. Там тоже на том берегу кто-то отдыхает. Может, рыбачит. Там дальше тоже сидят. Было здесь так красиво все время. И вот что-то, кто-то хозяин завелся. Вот так у нас на Кубани. Копают и намывают. Ну, скорее всего, больше 100%, что это нелегалы. Намывают песок. Вот что делается. Вот так. Воды сейчас убавилось много. Вот это летом не было дождей. Воды очень мало. То было вот так до берегов, до высоты. И здесь вода вот до веток практически доходила. Видите, где границы? Воды очень мало стало.